А, а вы кто? А вы кто? А? а? вы кто? Вы что здесь присутствуете? А, а брики да? Вот и все. Вечно петь-петь они А, снимаю. Для чего? А мне нельзя? Был процесс, для этого нужно определить сначала, вы кто, статус и правовые последствия. Здесь у нас создана общественная организация студентской самоорядования. Это не общественная организация. Еще раз спрашиваю, есть у нас здесь общественная организация? А Романтика ее организации не есть студентская самоорядования. Студентская... Почему ее нет? Кто вам решает создать общественную организацию? Hello? Нужно wow. это сделать. Закон четко прописывает. Если вы не умеете читать закон, приходите, пожалуйста, на кафедре, это все с вами научимся читать. Значит, здесь четко сказано, что орган судебского самоврядувания может быть зарегистрирован как громадская организация, соответственно, до законодательства за рахуванием особенностей и установленных законом. Это нужно сделать для того, чтобы все решения, которые принимаются общественные организации, они имели правовые последствия. решить одну из кейсов, один из кейсов, который мы разбираем э, на, на дисциплине административное право. И когда кто-то из присутствующих нарушает правила поведения, поверьте, звонок в Национальную полицию и полицейские будут здесь. Еще вопросы ко мне есть? Общественное место это или не общественное? Если кто-то нарушает права, установленные Конституцией Украины, мы имеем право сделать звонок в Национальную полицию. Все. Ну а вот сейчас он нарушает что-нибудь? а это буду оценивать не я. Я считаю, что права в данном случае, некоторые права, я не буду давать оценку. Здесь нарушаются. Хотите, делайте звонок. И пункт 8 статьи 40 закона Украины про вещи в том числе. Оценка, что Уже год идет суд в Хнуре по поводу студ задачи, которые вот таким образом мы будем решать. Потому что, ну, к счастью, до этого инцидента в Совете не было никогда огромных скандалов и чего то подобного. Кристина, мы все-таки плевать продолжим, какой нам, ну, найти на наш выход какой-то ситуации, чтобы действительно не было проблем. Я не буду, как ты выразилась, я не знаю, как тебя зовут, извини, э, стоять сабером на выборах я приду, сделаю выбор кандидата и выйду как обычный студент, как, как все. Вот. Следующий, ну, да. кто за этим будет наблюдать, это дело не мое, совершенно не мое. Выход такой, давайте следим инициативную группу. На это время пусть кто-то там исполняет иконы, еще и поросит группы, и как там студентские рады. Пока эта группа, я не знаю, сколько нужно дней, напишет правильное положение про выборчую комиссию, выборы и тому подобное. Да, это затянется, но пусть тогда следующий глава, который будет, не будет знать, что он действительно по праву является легитимным, что не будет никаких проблем, никакая из сторон не поднимет бучу и тому подобное. И пропишите, чтобы там никому не было обидно, чтобы следующий глава, если это затянется надолго, да, так, ну, например, ну, на неделю, вот это я так здорово сказала, то пусть он в следующем году тоже в, в эти же сроки, то есть его никто не будет выполнять 17 марта, а в эти же сроки все это провести. Никто ни в коем случае не будет этому мешать. Ни администрация, ни я, ну, никто. Скажи, что ты можешь вы меня спросила, какой выход? Я предложила выход. Вопрос: рада? легитимная или не легитимная, потому что не говорил, вы для меня всегда рада. Скажите, пожалуйста, вы согласны или нет? Да, да. нет? Подождите, давайте так. Если Даша. Не знаю, сколько денег, я не буду говорить. Можете так, может, по сьогодні створити ініціативну групу до завтрашнього дня вони зделають правильне положення про вибори, і післязавтра буде загаль... загальні загальні збори, і ну, я не знаю, як як там дальше по положенню буде. Ещё раз я говорю, сделаем Ну, нет, думаю, и выборы. Я не знаю, там будет 10 дней, день, час, два, ну, это, да, я же тебе говорю, написать правильно положить. Я думаю, вы правильно сказать, чтобы в эту группу входили и кандидаты, все, которые будут на эти выборы ЦВК, чтобы потом просто не было возражений. Ну, давайте, вдруг, я, какие у нас кандидаты, я просто не знаю, честно. Э, ЦВК должен знать, да? Ну, вот. Мало ли кандидат не составлять. Правильно, но ну, может есть, например, э, люди с умом, которые правильно это сделают. С юридической точки зрения, с практической точки зрения, ну и тому подобное. Сколько у вас сейчас человек? Я не знаю, считать Кристину да? Ну, ну, да. Я не да, понимаю, да. ну, голосуют в раду, или все пришедшие сюда? Вика, можно вопрос? Нет, нет, Ну, понятно. Логично. Шо? Но, Шо? но сегодня скорее студентской рады. Я не собирала студентов. Потому что, что я попросила студентскую раду прийти я, сегодня. сегодня. Ну, нет, голосует и решает. Вика, а тебя выбирали, вы кого еще обовязки голосуют Ладно, давай соберем. Давай соберем. Еще раз. Я собрала студентку я я мы забрали, Не собрание свое студентик. Ничего. Да. Ты хотела поговорить о а выборах без избирательной комиссии. Ты да. считаешь, это нормально? Просто самое интересное. Ты выберешь, учили, что я что хотела поговорить не в общем про выборы, как они там будут проходить. кто в Ну нет, Она собирает студенческий совет, в котором состояли я, Максим и Лиза, и при этом нас удаляют из диалога, и потом скидывается информация, где будет проходить собрание. Я вчера написала. написала, а, а где? Вы, вы, вы. Ну, где это я сама узнала, но... И вот, же этим, вот этим кругом, о котором начальник, кстати, говорили, хочет проголосовать, а принять. Это как минимум со студентами. Как когда ты поблагодаряла всех, кого не надо, собралась, ты говоришь, а давайте вот этим кругом голосовать. А почему В смысле? В смысле? Хорошо, кто остался в этом диалоге? О каком закрытом круге мы сейчас слышим? А том, ли, что как минимум повесить объявление, чтобы собрались все студенты, кто хочет заниматься и голосовать, и тогда уже активно голосовало ребята, давно заебись, как в контакте стало закрытым